Здоров, народ. Все знают, что процентов 50 от внешнего вида машины составляют ее колеса. Поэтому все заморачиваются с дисками, но никто не придает значения колесным болтам, гайкам, ну смотря у кого что. Поэтому от пацанов из Машиниуса они специально предоставляют скидочку с 20 числа 2 недели. По промокоду DUDINPH25 будет скидка 25% на все болты, гайки, также секретки. Поэтому смотрите, наборчик. Просто черные, офигительные. Они подойдут к любым, хоть серым, хоть черным, хоть белым дискам. В комплекте ключик и 2 недели есть, чтобы заказать с 25% скидкой. Залетайте в комментарии и берите.